И вы на моем канале. Вот. И мы будем делать вот такую жар-птицу. Сейчас я быстро вам пройдусь, что надо сделать. Мы просто время зря не теряли и все сделали за кадром. Сначала вам нужно взять перо и приклеить его где-то посередине. А потом взять ткань и отрезать этот кружок или там овал, а потом головку сделать из пластилина обычную. Там любого цвета, главное, чтобы цвет был за птицы. Вот. И как бы вот такую головку. Давай быстрее, больше чем начинаем. Нам нужно вырезать крылышки из обычного картона. Мы вырезаем несколько цветов с Марселем, да, Марш? Да. Потому что крылышки у нас будут необычные. А давайте сегодня фиолетовые? Да, жар птицы? Нет. Нет, розовый у нас есть. Так, вырезаем крылья. Ребят, короче, все, кто сейчас нас смотрит, у нас со светом произошла какая-то беда, тут темнее, это светлее, поэтому вот. Мы сделали. Вот такие. Работаем. Вот. И вот. Сейчас мы будем делать клювики. Мы будем делать клювики из тканей. Прикрепляйтесь на клей. Я себе еще вырежу сейчас. Очень Вот, конечно, клей. Когда добавишь клей. Вот клей. Да, и правда, кстати, подписывайтесь, потому что... Потому что Он еще не вышел. Если вы хотите, то я могу чаще снимать с Марселем ролики, а вы только должны под этим видео набрать 100 лайков. Нет, давай не 100, давай 10 лайков. И 10, давай? Ну, 20. Нет, 10. Давай. Сейчас мы берем черный свет. Вот, черный свет. И мы будем прикреплять вот сюда. Вот. Вот один кружочек у тебя есть. Вот так это должно выглядеть. Немножко приплющиваем. Давай. Я тебе помогу тут. Кстати, вы можете эту поделку тоже сделать со своими братьями или с сестрами. И с собаками. Ну, помните, вы знаете такое видео, которое наснималась подруга наша? Да, они знают. И, кстати, пожалуйста, посмотрите вот это видео. И поставьте на него лайк. Ой, ты что делаешь? Что здесь укладывают? Сейчас. Все. Давай белые плечики теперь сделаем. Плечики. Надо смотреться. Точнее звучит. Всем пока-пока. Вот. Нет, не пока-пока. Вот у нас вот такая жар-птичка. Ну где же она летит? Сейчас мы берем с Марселем вот такие цвета фломастеров. Какой ты берешь? Вот этот. Смотрите. И рисуем облачка. Именно таким цветом. Не закрашивая. Ой. Можно просто облачка можно сделать в виде калякулей. Рисуйте облачка, как вы умеете. И после телефона положи братьев и сестров. Смотрите. Вот так должно у вас получиться. Ай, смотрите, как получилось у моего брата. Сейчас мы с ним берем вот эту вещь, фломастер оранжевый. И вот тут, и вот на самом тельце делаем полосочки вот такие маленькие. На камере не показывает цвета, но это оранжевый цвет. А вы можете взять красный, там, желтый, ну, смотря какое у вас тельце. Вот если красное там, то у вас будет, ну, не очень
плохо, точнее, будет выглядеть. Ребят. Вот. Ну, а на этом у нас все. Подписывайтесь на наш канал, И ставьте лайки. Всем пока-пока. пока. Вот.